Вот так, все. Слышите? Ребята, разглаживайте малышей, не бойтесь диких котят. Просто берете на руки, вот видите, я довольно-таки энергично. Это не должно быть вот так, ой, ой, уси-пуси. Нет, это должно быть энергично. Это должно быть так, довольно-таки, знаете, ну, жестко не подходит слово, но энергично, наверное. И тогда они расслабляются. Вот так, шлюшки, рыжульки. И там еще пришла девочка, которой я ищу дом, кстати.